как? Так, Ты конечно. просто там одна гулять Ну, вот на 11, 12 Да. праздники были. Ходил, красивые. ходил, и все время выходил на одну и ту Четыре же хода башню, перевода. не помню, как это называется. А там ну, 3 подряд, вы запутанные точно? же ходы. Четвёртый. Я все на нее. Год назад такое сильное воспоминание, потому что я все похожу на одно и то же. Там есть деревушка Мизмар, она любит Как будто бы как с подобным городом, что там такое весьма